Этот ненормальный кот любит пить воду просто с лапы. Он очень редко лакает, как настоящий кот. И почему вот так, я не знаю. Я долго не мог понять, почему у него всякий мусор в воде. Как он его забрался, оказывается, просто он лапу в нем мочит. Барсик. Барси. Барсилий. Барсик, ты балбес. Барсилий. Вот лакал бы нормально, быстрее бы напился.